Так почему ты не отпустишь Жади по-хорошему? Мое сердце противится. Умом я хочу это сделать, а сердцем не могу ее отпустить. Она так глубоко проникла в мое сердце, что я не могу вырвать ее оттуда. Ты вошла в мое сердце, как только я увидел тебя. Много раз я пытался вырвать эту любовь, но уже не могу. Я рискую быть проклятым моей семьей, если они узнают, что я скрыл от них, чтобы спасти тебя. Зачем вы заставили меня выйти замуж? Зачем? Я не хотела, а вы заставили меня. Я не люблю тебя и никогда не полюблю. Я хочу развода. Я несчастлива с ним. Я не люблю Саида. Никогда не любила. Ты вошла в мое сердце в тот миг, как только я увидел тебя. Я очень люблю тебя. Ты получишь все, что захочешь. Все. Саид, если ты останешься с этой женщиной, ты опозоришь наш дом. Она при всех заявила, что не любит тебя. Саид, она же считает тебя ничтожеством. Я предпочту остаться с ней, даже если мое имя будут трепать в наведении. Я унижен. Я чувствую себя слабым. Я так хочу найти в тебе силы отказаться, но не могу. Ради любимого даже в пропасть прыгнуть проще простого, и люди прыгают. Сколько раз я это делал в Жаде? Сколько? Никто не любил тебя так, как я. Никто. Я знаю. Саид больше не любит тебя. Может и нет, но он никогда не будет любить тебя так, как любил. Никогда. Только ты. Любящий человек так не поступает. Это гордыня, Саид, а не любовь. Да что ты знаешь? Я бы не допустил, чтобы моя любимая вышла за другого. Я бы помешал, украл бы ее из-под венца или с брачного ложа. Даже если бы меня за это выпороли бы плетьми и перерезали бы горло, я бы не допустил этого.